Днем этот город внезапно появляется как видение за одним из поворотов серпантина, поражает воображение своим невидимым переходом скал в стены жилых домов, а ночью словно висит между небом и землей. Мы в сказочном городе Питильяно, очень красивом и буквально нереальном. Для того, чтобы попасть в мистический город, мы преодолели 265 километров. Вы только посмотрите на это, захватывает дух. В общем, мы превзошли сами себя. Теперь самое главное – найти парковку. Питильяно построен на 300-метровой тухлой скале и окружен глубоким ущельем. Город, первое упоминание о котором датируется 1061 годом, также построен из вулканического туфа, который образовался после извержения в древности здешних вулканов. Нам повезло с бесплатной парковкой. В общем, город нам распахнул свои объятия. Добро пожаловать в Питильяно! Вот это прием! Какие у вас возникают мысли при виде всего этого? Какая древность? Что скажете? История, конечно, богата у этого города. Он принадлежал то одной семье, то другой. Из всех имен, наверное, семья Медичи самая известная. Именно ей принадлежал город в начале 17 века. И, скорее всего, самое первое, что замечаешь, глядя на город со стороны, или как только входишь в него, это акведук Медичи. Грандиозное гидравлическое сооружение, которое позволило уже в те времена снабдить небольшой город водой. Как раз вот эти две гигантские арки, переходящие в маленькие. Это какая же колоссальная инженерная работа была проведена, чтобы на скалу из ее подножья вывести воду из ручьев. По сравнению с другими городами Тосканы, Питильяно посещает гораздо меньше туристов. Скорее всего, это из-за того, что добраться сюда не так-то просто. Ну и, конечно же, за счет того, что город не перегружен, можно спокойно гулять и, глядя на все эти древние здания, буквально пропитываться историей. Даже не знаю, что нам больше всего понравилось. Посмотрите, какой шикарный вид открывается со стен города. Даже дети не смогли удержаться и, просто вцепившись в нас, все рассматривали широко раскрытыми глазами. Действительно, дух захватывает. Но, пожалуй, самая любопытная часть этой прогулки – исследование всех этих узеньких улочек. И это действительно жилой район. Цветущие балконы, арки, лестницы, гербы – главные герои 60 переулков, на которые разделен город Питильяно. Ничего не напоминает? Кто-нибудь из вас был или, может быть, живет в Иерусалиме? Питильяно еще называют маленьким Иерусалимом. Что скажете? Примерно в 15 веке Питильяно стал городом, открывшим свои двери сотням евреев, искавшим укрытие и прибывшим из близлежащих мест. Постепенно в городе возникла еврейская община, и в 1598 году была построена синагога. И это, возможно, один из самых главных моментов в истории города, повлиявших на культурную и историческую жизнь города. Одна из этих узких живописных улочек ведет именно к синагоге. К сожалению, во время Второй мировой войны она была частично разрушена, но позже восстановлена, и ее можно посетить, а потом еще зайти и в еврейский музей. Площадь Питильяно 102 квадратных километра. И все это переплетение стилей, эпох. Находясь в таких местах, в окружении такой архитектуры, истории, получаешь уникальные впечатления, которые не проходят бесследно. И все это, конечно же, и есть ради чего ты путешествуешь. А если сюда добавить еще и вкусовые ощущения, что скажете?
Питильян известен еще и своими винами. Их можно приобрести в многочисленных лавочках на узеньких улочках города, которые, между прочим, осенью становятся и местом проведения винного фестиваля. Так как мы путешествуем на машине, дегустировать вино пришлось только мне в одном из местных ресторанчиков, где мы все вместе с большим удовольствием отведали и блюда местной кухни. То я могу вам сказать, шикарно. Если вы тоже в предвкушении попробовать что-то из тосканской кухни, то делюсь с вами важной ссылкой. Та-да! И итальянская полента с грибами и домашним хлебом. Наслаждайтесь! Надеюсь, вам понравилось Питильяно. Нам, например, очень невероятное место, которое дарит впечатление захватывающий дух. I wanna steal you away forever. Oh, we can go across the oceans and see the world tonight. Oh, say hello to the mountains and watch the new sunrise. But no matter what the country, the city, the street, by land or by sea, together forever is my favorite place to be. I saw your smile, hey girl. I never ever thought I'd show exactly what I'm feeling, no. But it's impossible to hide. Oh,